Есть звуки. Вы ведь знаете их, да? Те, что слышишь лишь раз в жизни. Только один раз. И больше никогда. Или не успеваешь услышать. Потому что потом остается только тишина. Абсолютная. И холод. Чувствуете, как он ползет. Представьте себе ночь. Густая, бездонная. Лес. Дышащий. И костер. Он горит. Пламя лижет воздух. Трещит сухими ветками, бросает искры в черноту. Ярко. Но тепла его нет. Совсем. Ни капли. Холод не приходит снаружи. Он поднимается изнутри. И тени, они становятся длиннее, вытягиваются словно пальцы. Ощущаете, как вокруг сгущается, как плотность нарастает. И вот тут ловушка захлопнулась. Тихо. Для вас. Представьте себе эту тишину. Нет, не ту, что в городе, когда замирает шум машин, а ту настоящую первобытную, когда вокруг только лес, ночь, звезды, будто бриллиантовая пыль, рассыпаны по бархату неба. Вы их видите, чувствуете их холодный, далекий свет. Вы сидите у костра. Огонь — это жизнь, правда? Он танцует, отбрасывая оранжевые блики на лица друзей. Слышите этот треск сухих веток? Каждое полено, сгорая, шепчет свою историю. Тепло. Оно ласкает щеки, согревает ладони. Запахи. Дым, хвоя, влажная земля. Все так знакомо, так уютно. Вы смеетесь, делитесь историями. Обычный поход. Обычная ночь. Ваши тени, они длинные, изломанные, танцуют вместе с пламенем, вытягиваются, искажаются на стволах деревьев. Они часть вас, верно? Или нет? Присмотритесь повнимательнее. Чувствуете, как холодок ползет по коже? Он не от ночного воздуха, он изнутри. И вот тут начинается самое интересное. Пламя отбрасывает свет, да. Оно создает круг иллюзорной безопасности. Но что за этим кругом? Там, где свет умирает, где начинается абсолютная непроницаемая тьма. На периферии зрения. Вы же не смотрите прямо, нет. Но вы чувствуете что-то, едва заметное движение. Оно не похоже на ветер. И не похоже на зверя, что прокрался бы мимо. Это что-то иное. Тени там, за пределами нашего восприятия. Двигаются не по свету, а против него. Они будто живут своей жизнью. Отдельные от пламени, от ваших тел. Они вытягиваются еще дальше. Становятся еще тоньше. Словно прощупывают что-то. Может быть, это просто уставший взгляд. Может, это игра воображения. Но мозг, он же не обманывает, когда дело касается опасности, правда? Он подает сигналы. Еле уловимые. Он знает. И вот когда вы пытаетесь списать это на усталость, на игру света, звук очень тихий, шуршание в глубине леса, неподалеку. Оно не похоже на лесную мышь, ни на ежа, ни на сову, что слетела с ветки. У него другая ритмика. Другая тяжесть. Будто что-то волочится или крадется, стараясь быть неслышным, но недостаточно хорошо. Вы замираете. Ваши друзья продолжают говорить, смеяться. Они ничего не слышали или не захотели услышать. А вы уже уловили это. Ваша кожа натянулась, как струна. Каждый нерв кричит о чем-то, что невозможно объяснить. И тишина становится другой. Она густая, она давит.
Костер все еще трещит, но его звук уже не приносит утешения. Наоборот, он кажется слишком громким, слишком отчетливым в этой новой, настороженной тишине. Вы чувствуете, как холод не приходит снаружи, он поднимается изнутри. Он проникает сквозь плотную ткань куртки, пробирается под кожу, оседает где-то в груди. Вы ловите себя на мысли, что перестали смотреть на костер. Ваш взгляд сам собой устремлен туда, в непроглядную черную стену за кругом света, туда, где тени стали длиннее. Вы чувствуете, что за вами наблюдают. Не животное, не другой человек. Что-то, что не должно быть здесь. Что-то, что ждет. И вот тут ловушка захлопнулась, потому что вы почувствовали это, вы услышали это, и теперь вы не можете развидеть, не можете расслышать. Костер горит, тепло еще ощущается, но оно уже не защищает. Оно лишь подчеркивает холод, который поднимается от земли, холод, который проникает в каждую клетку вашего тела, холод, который смотрит на вас из темноты. И вы понимаете, вы давно уже не одни. Ветер, усталость, мы шептали, но тени, они двигались сами, плотнее. Казалось, не свет отбрасывал их, а они втягивали его. Одна отделилась, приняла форму, ту, что не назвать. Лес замер, только угольки. И ваше дыхание. Чувствуете, как воздух тяжелеет. Дыхание прямо за спиной. Там пусто. Ловушка. Вот. Представьте себе тишину, не ту тишину, что бывает в глухом лесу, когда каждый шорох листа кажется громом, а треск сучка под ногой зверя отдается эхом в сотни метров. Нет, это была другая тишина, более плотная, давящая, будто спрессованная невидимой силой, втягивающая в себя не только звуки, но и саму возможность их возникновения. Она, казалось, выпивала кислород из воздуха, оставляя лишь учащенное биение вашего собственного сердца. Или, быть может, не вашего. Они сидели у костра, 2 или 3. В такие моменты количество уже не имеет значения. Важно лишь осознание, острое как лезвие, что вы здесь, и вы одни. Или так вам казалось. Огонь, еще минуту назад такой теплый и такой дружелюбный, его пламя весело лизало сухие ветки, а дым вился в небо, унося с собой тревоги дня. Теперь он стал чужим. Его языки пламени не танцевали больше, не отбрасывали привычные успокаивающие тени. Они словно замерли, вытянувшись вверх, неестественно прямые, бледные, а тени, тени, они становились все длиннее и плотнее, они ползли по земле не от костра, как положено теням, отбрасываемым светом, нет, они ползли к нему. Словно что-то во тьме, в этой непроглядной, гнетущей, первобытной тьме тянулось к свету, не чтобы согреться, а чтобы поглотить его. Медленно, смакуя каждый мерцающий отблеск. Чувствуете, как холодок ползет по коже? Не тот, что от ночного воздуха, проникающего под одежду. Нет, этот холод поднимался изнутри. Он начинался где-то глубоко, под ребрами, в самом солнечном сплетении, и оттуда расходился волнами, сковывая мышцы, замораживая кровь в жилах. Сначала это было легкое онемение в кончиках пальцев, будто они утратили связь с телом, стали чужими, холодными кусочками плоти. Потом оно поднялось выше, к предплечьям, к плечам, к шее. Вы чувствовали, как каждая мышца напрягается, не для движения, а для замирания. Дыхание стало неровным, поверхностным, словно легкие забыли, как работать. Горло будто сжалось невидимой, но ощутимой рукой, и попытка вдохнуть глубже оборачивалась лишь сухим, прерывистым хрипом, который застревал где-то на полпути. Они пытались пошевелиться, хоть чуть-чуть, отвести взгляд от костра, который теперь казался не защитой, не источником тепла, а маяком для чего-то, что скрывалось за гранью света, но теперь уже почти материально ощущалось. Но тело не слушалось. Руки лежали на коленях, тяжелые, чужие, словно вылитые из свинца. Каждый нерв кричал о желании сжать кулаки, подняться, бежать.
Но мышцы оставались неподвижными, сведенными судорогой, отказываясь выполнять даже простейшие команды. Ноги отказывались двигаться. Их корни, казалось, ушли глубоко в землю. Полностью парализованы. Абсолютно. Бесповоротно. Глаза. Только глаза могли двигаться. И они, прикованные к огню, который становился все более странным, все более притягивающим, метались в поисках спасения. В поисках хоть какого-то знакомого ориентира в этой внезапно исказившейся реальности. Но спасения не было. Костер горел. Его свет плясал на их лицах, выделяя каждую черту, каждую морщинку, каждый отблеск страха в глазах. Но это был уже не свет надежды. Это был свет, который делал их видимыми, выделял их из тьмы. И тьма отвечала. Она не двигалась, не издавала звуков. Она просто была. Присутствие. Тяжелое, древнее, вязкое. Оно давило на грудь, на череп, на самые глубины разума. Вы слышали когда-нибудь тишину, которая звенела, которая обволакивала вас, проникала под кожу, в самую сердцевину вашего существа? Вот так звенела эта тишина. Звенела ими, звенела их собственным застывшим страхом, их отчаянным, беззвучным криком. И вот тут ловушка захлопнулась окончательно. Самое страшное было не то, что они увидели. Нет, они ничего не видели. Только тени. Тени, которые стали не просто отсутствием света, а чем-то большим. Чем-то, что обладало собственным весом, собственной волей. Тени, которые казались не плоскими, как обычно, а объемными, живыми, двигающимися не по законам физики, а по каким-то своим, непонятным, чуждым правилам. Они не отступали от света. Они приближались к нему. Они смотрели на костер, и каждый из них понял. Понял не умом, не логикой, а чем-то гораздо более глубоким, животным, чем-то, что проснулось в самых древних уголках их сознания. Понял, что эти тени — это не просто игра света и пламени. Это было оно. Это было древнее. Оно было здесь всегда. Возможно, ждало. Ждало таких, как они. Тех, кто слишком далеко забрался. Кто осмелился разжечь огонь в его владениях, нарушив вековой покой. Костер не отпугивал. Наоборот, его свет, его тепло, его треск — все это было словно приглашение. Приглашение для него. Приманка. Яркая, манящая. И они были на этой приманке. Живые, теплые, бьющиеся, окруженные сиянием, которое лишь выделяло их на фоне бездны, делало их заметными, уязвимыми. Они уже почти касались их, и герои... И вот костер догорает. Тлеют последние угольки, красными точками просвечивая сквозь пепел. Представьте себе это. Видите, как уходит тепло? Как уходит свет? Медленно, очень медленно. Тени, что так резво плясали, отступают. Они не исчезают, нет, они просто растворяются в самой ночи, становятся ею. И наступает тишина. Не та тишина, что бывает в городе, когда стихает гул машин, нет, это другая тишина. Первобытная, глубокая. Тишина, что осталась. Она не просто отсутствие звука, она тяжелая. У нее есть вес. Чувствуете, как она давит? Как она заполняет пространство, просачивается сквозь каждую щель, обволакивает вас. Она будто шепчет. Не слова, нет, скорее ощущение. Ощущение того, что было здесь, у этого костра. Того, что пришло из темноты. Того, что осталось. Оно не ушло с дымом. Не растворилось в воздухе, оно
пропитала собой все. Закройте глаза на мгновение и прислушайтесь к этой тишине. Она живая, не так ли? Она дышит рядом с вами. Вы слышите? То, что он тогда услышал, не было звуком, что можно поймать ухом. Это было что-то, что будто дышало под кожей, под самой кожей. И этот вздох, эта пауза в воздухе, она осталась в воздухе, висит между нами. Костер догорел, угли остыли, а тишина, она все еще здесь. И чем дольше вы вслушиваетесь в нее, тем больше она становится другой. Это не просто отсутствие звуков, это ожидание. Чувствуете, как это ожидание сгущается вокруг вас, как холодок ползет по коже. Он не приходит снаружи, он поднимается изнутри, будто что-то внутри вас просыпается, что-то древнее, что-то, что всегда знало, что за такой тишиной всегда что-то следует. Представьте себе, что вы сейчас совершенно одни, в этой тишине, и в ней что-то есть. Это нечто, оно невидимо, неосязаемо, но вы его ощущаете. Ощущаете его присутствие. Оно здесь, прямо сейчас, как тогда у костра, когда тени стали слишком длинными и двигались не по свету, а против него. И тогда, именно тогда, вы поняли, вы осознали. Это понимание, оно не исчезает. Оно остается, как неизгладимый след. Оно просачивается в вашу собственную тишину, в ваш собственный дом, в вашу комнату. И теперь вглядитесь в тени, что легли за вашей спиной. Не стали ли они слишком длинными? Не изменился ли воздух вокруг вас? Не чувствуете ли вы легкое движение, тихий шорох, которого не должно быть? Прислушайтесь. Не повторился ли тот самый звук, тот самый шепот без слов или мелькнувшая тень в самом углу вашего зрения, прямо сейчас, за вашей спиной? Вы уверены, что вы одни? Уверены ли вы в своей тишине? Она остается, и она ждет, всегда ждет.